Аллах говорит в Коране: «Клянусь конями, мчащимися и дышащими, запыхаясь». А затем Аллах говорит: «Поистине, человек по отношению к своему Господу, конечно же, неблагодарен». Какая связь между неблагодарностью человека и между конями, которыми Аллах поклялся? Аллах говорит: даже животное, не обладающее разумом, настолько предано хозяину, что готово ворваться в самое пекло сражения, среди толпы, где пыль и ничего не видно, где ее на каждом шагу поджидает смерть, где от усталости ее дыхалка вскипает, сжигая грудь. И это все лишь потому, что ее хозяин ее кормил. А ты человек. Аллах создал тебя, наделил уделом, но ты все равно противишься ему, хотя он просит тебя всего лишь поклоняться ему одному.